Слышите? Стук все не прекращается. Кто же так стучит? Может, кто-то хочет попасть домой? А может, кто-то домик строит на дереве? Кажется, где-то наверху. Я думаю, это какая-нибудь птица, потому что звери так стучать не умеют. Я умею. Когда мне холодно, у меня так зубы стучат. Чем же птицы стучат? Крыльями от холода. Нет, они могут стучать только клювом. Например, когда ищут червяков. Но ведь на зиму все птицы улетают на юг. Не все птицы улетают, некоторые остаются. А какие? Ребята, каких птиц вы видели зимой? Я видел зимой синичку. Она такая маленькая, желтенькая, красивая. Я ее однажды семечками покормил. Ей было очень холодно. А я знаю, что снегири тоже зимуют. Ребята, вы видели когда-нибудь снегирей? У них такая красная грудка, и они очень любят ягоды рябины. Да, я видел. Вон они на ветке сидят. У птиц зимой еды мало. Ребята, подкармливайте их зимой. А еще в лесу зимует сорока. Она такая бело-черная, с длинным хвостом. Ух ты! Какая она красивая! И хвост какой! Но чтобы так долго стучать, нужен очень крепкий клюв. Нет, ни одна из этих птиц так не стучит. Пойдемте на стук и увидим, что это за птица. Как мы далеко уже зашли. Но никого так и не увидели. Ой, кажется, где-то рядом. Смотрите, вон на дереве какая-то птица сидит и очень громко стучит. Да! Вон она такая пестрая, с красным хохолком на голове. Это же дятел. Он тоже остается в лесу зимовать. Его еще называют лесным доктором. А почему доктором? Он что, врач для птиц? Наверное, потому что он на дереве лечит. Дятлы приносят большую пользу лесу. Они добывают из-под коры деревьев насекомых-вредителей, из-за которых деревья болеют. Поэтому их и называют лесными докторами. Дятлы легко узнают, какое дерево нуждается в лечении, и прилетают на помощь. А как они это узнают? Они очень хорошо слышат, в каком дереве шевелятся насекомые. Но кроме вредных насекомых, дятлы не прочь полакомиться ягодами, семенами растений, орехами, добытыми из шишек хвойных деревьев. На землю дятлы практически не спускаются. В таком положении они даже спят ночью. Как интересно! Теперь я знаю, кто это стучит в лесу.
Ребята, не забудьте подписаться на наш канал и ставьте лайк.